1 month, 2 month, 3 month, 4. Hit the baby mama when I'm stepping through the door. Yeah, I'm pregnant, but I got an ill flow. Tryna make some money, buy some Huggies from the store. Эй, всем доброе утро. Время 9 утра, и я, в общем, не накрашена, как обычно. Когда я веду влоги, я показываю настоящую жизнь. В общем, нам сегодня 34 недельки, и мы уже вот такие большие. Я в Макса футболке имела наглость сейчас достать, потому что просто мои футболки мне все вот так вот. Ну, то есть все мне очень-очень маленькое. Вот если я встану, получается, вот он уже пузан какой. И нам еще где-то месяц ходить точно. А живот все растет и растет. Несколько дней, получается, малышка была тихая. Я думаю, что это из-за погоды. Я так очень сильно переживала, потому что я думала вчера на УЗИ ехать. Но у меня прям паника была. По поводу пылесоса робота я уже писала в Инстаграме, кто еще не в курсе, то я твою футболку надела. Короче, кто еще не в курсе, у нас получается... Кто еще не в курсе? Кто еще не в курсе, блядь, начали в 8:30. Особенно... Батя. Короче, из-за того, что он на следующий день сломался, мы его отдавали в... Короче, проверить, что с ним. В итоге мы хотели вернуть за него деньги, нам отказали. Мы написали заявление, и нам вчера позвонили, сказали: приносите, приведите в товарный вид пылесос. Ну, типа, приносите, мы вернем вам деньги. Поэтому сегодня пойдем вернем Леху обратно, потому что, ну, во-первых, он поломался, во-вторых, оказался бесполезен. Поэтому нет смысла. Еще сейчас покажу, мы же качельку все-таки собрали, поставили. Вот она, с мобилем, с сеточкой. Мы, короче, у Бадика сначала был интерес. Да, сначала был интерес, а потом стало все равно. Но еще тут пока у нас все равно в бардаке небольшом. Пока еще не знаем, нужно ставить его куда-то на устойчивую поверхность, потому что вода вытекать начинает. А кружка, потому что я ночью всегда пью воду, и потому что у меня локоть, кстати, сухой, пипец. Че вы валяетесь? Дел куча, мужики. Дел куча, вы валяетесь. Надо сейчас Максу сделать вот так. Вампир! В доме вампир! Короче, в шкафу же мы разобрались. Еще, правда, не пылесосили там. Но сегодня этим займемся. И теперь у меня уже сумка. Бадя, тихо. Сумка часть уже в роддом. Там у меня для ногтей все, для фотографий. И, в общем, для малышки еще одну полку освободили. Вещей куча, обзор будет. Пеленки. И вот наверху еще куча всего. Ну, то есть и там. Эй, вставай! Ты не беременный. А вообще, короче, мне даже твоя футболка уже маленькая. Я просто не могу. Я в этой розовой ходила, у меня вот так вот футболка, как топик, блин. В общем, у нас пришли родители, навели суету и ушли. Ободрали кусок обоев, поехали что-то закупать. Я пришла, тут у нас пижамка вот такая моя. Я ее заказывала на Алиэкспрессе. Очень прикольно, кстати, качественная. Это размер S, но она очень большая. Посмотрим. Я собираюсь ее носить уже когда после родов. Ну, не знаю, с ребенком буду ли я белый цвет носить, потому что все это пачкается. Ну, в общем, такая пижамка. Может быть, использовать ее буду как на море, если мы в домике куда-то поедем, посмотрим. И вот такая вот еще пришла для малышки бодик. Мама привезла. Фиолетового у нас вроде бы еще ничего нет. Поэтому очень, кстати. У вас ветровочки на детей на 2 лет есть? Есть. На сейчас? Вот человек, который... Голову снимай. Человек, который возит в находку самую хорошую одежду для детей. В общем, сейчас с мамой смотрели, показывала кресло. Я хотела его показать, как раз его врубаешь. Вон оно, музычка начинает. На шатание включаешь. Сейчас увидите. Видите, начинает шататься. Очень удобная штука. И мобильчик такой. Ну, в общем, вот. Качать много не будем. Потом лялечка появится, уже будем качать. О, началось портенье стен. Чего там пришли? Убирайте все, не подготовили. А ты здесь с этой стороны? Я думала, там начнем уже сначала. Мы же говорили с коридора. А, ну просто кухня пошла уже, я думала. Кухня, это кухня. Блин, с коридора. О-о-о. Тоже уже дошли, да?
Пошла разрушительница. Вот опять человек не спал все утро. Я видела, с 6 утра руки чесались, да? Даже 2? Ты что, не спала ночь? А что ты? Что-то как-то не прикольно, да, по ночам спать? Что, с 2 не спите? думаю, чем Макс отправила в городскую сама бы Ладно, можете сгонять. Просто все, ну, с собой. Красота. Первый пошел. Короче, я пока одевалась, еще даже не красилась, уже вон. Обоев нет. Просто. А все хорошо. Не, ну это хорошо. Вообще, все. Хаос начался. Торжественное открытие, да, мама? Надо меня снимать, я сегодня какая-то некрасивая. Красивая ты, мама всегда красивая. Все, везде начался хаос. Не, мама, я тебе забыла сказать. Сегодня 34 недельки. Ты мои сладенькие. Да, только я вот сегодня- на 34 недельки Настя родила. Ну, Вот уже вот. я вот уже, так. знаешь, это Два- иногда два килограммчика. уже всматриваюсь, чтобы живот не опустился. Там мало ли. Аккуратный, да? Еще пока что. Девочка аккуратненькая. Слушай, ну ноги уже кажутся худенькими. Живот растет, По ноги. сравнению с попом. А ты что? И ты худенький. Скажи привет всем. Скажи всем привет. Кизёлочка. Красивый. Я, говорит, не кусаюсь, но залежу насмерть. Все. Сходили мы в ДНС, денежку вернули. Ну, она еще не зачислилась, но имеется в виду, что все нормально, возврат был. Потому что очень сильно перенервничали, на самом деле. Мы с мамой, после того, как я сходила туда, мне отказали. Я потом проснулась в 5 утра, уснуть не могла, нервничала. Мне снился этот пылесос. Вот, и мы едем куда? За роллами, да? За посылками. И все, и домой. Так что все цветет уже. Уже на улице весна. Кстати, влог не из грязной машины. Очень важная информация. Как мне нравятся вот те вот красивые, но неоправданно дорогие. Короче, мама вон по нас заказала вкусняшек. О, плиточка уже встает. Короче, тут это дурдом. Короче, мы ездили, значит. Сейчас покажу. И все. Мы, значит, ездили. И маме пришло на 100 СП снова для малышки. Сейчас, господи, давай, мама, открывай, я буду это снимать. Ой, что-то ножик не сел. Магазинчики. Ага. О, это для овальной, да? А, для круглой и для овальной. Прикольно. Или два одинаковых. Не-не-не, они разные. Ага. А это? А это пододеяльничек. Красота. Ого, подушечка. А ты видела это? Это что я бортики заказала же вчера. Они с этим идут. С одеялком. Угу. Не, ну это на большую уже, да? Ой, такой у нас еще нету. На застежечках, заклепочках. Хорошенькие. 68 это на 3, да? Это 68, да, это где-то 3 месяца. И ползуночки Это самый к ним, маленький, да? было. Вот такие хорошенькие. Китятки. Вообще прям хорошо. И, кстати, можно миксовать наоборот. Да, их можно по-разному. Да. Вот уже совсем по-другому смотрится. Классно. И голубенькие тоже, потому что мы с Максом посмотрели, у нас все розовое. Ну, не голубенькая, но... Бирюза. Макс оценит. 68. Хорошо. Их даже с этими ползуночками. Разница. Красота. Такие миленькие. Вообще, не шуточки. Мне нравится, когда на маленьких детках беленькие цвета. Прям классно. Ну что, у нас это продолжение. Да, мама? Уже плиточка. Плиточка вместо фартука. Очень-очень быстренько. Сейчас дам. О, это тоже даже смотрит-то. Сожгли, походу, пылесос. Леху сдали. И второй тоже сказал предатели. Ну что значит иметь дочку блогера? Не расслабишься. А вы верите в сказки, да? Вы думали, родители вам обои поклеили? Вы не готовили, вы клеите сами. Так, ну что, обои-то у нас с клеем подготовлены.
Вот, короче. 2,57. Коридор, кто помнит, я когда показывала покупки, было здесь все. И теперь, короче, это все превратится в серенькие обои. Вот видите цвет? Будет просто посерее немножко. Я знаю, мы супер оригинальные. А еще Макс отдирал и отдрал, короче, вот тут. Это жопа. А видел, кончик сломался. Да он обломал, Игорь. И два... Бади. У нас тут, короче, это... Вот, ладно, там. Центр детского творчества. Отключи этот самый пакет. Макс психует, как обычно. Надо же найти где. О, кстати, кусочек обоев-то есть уже. И как прикольно. Прикольные обои, красиво будут смотреться. Думали, собрались с мамой ехать за обоями с узором. Мы с Максом их тогда присматривали. Но, короче, подумали, что если что, потом возьмем. А, видимо, пока процесс идет, нужно ехать. Поэтому едем, короче, за обоями. Я не знаю, они, короче, похожи на ковер. Немножко. Но почему-то мне такой нравится. Родители уже сказали, что в спальню обои из 80-х. Что-то 90-х. Что-то у меня со вкусом, видимо, не то. Потом родишь. И скажу, что это вообще такое было. Посмотрим, что будет после. Короче, сейчас был прикол века. Мы с мамой, я говорю, мама, поедем на нашей машине. Села, а нас прижали с двух сторон. Отъехала назад. Мама говорит, поехали на нашей. Короче, все, накаталась, мы едем, мама за рулем. Приехали, а обои, почему-то я представляла все по-другому. И мы взяли вот такие, думаю, видно, с перьями. Ну, в принципе, оно будет осветлит. Посмотрим, как это все вместе получится. Короче, зашли мы, а там... А там вход закрыт. Пароль. Аллахамора. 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 Закройте дверь, пожалуйста. Все. А мы пароль сказали. Ночуем в подъезде. Это очень нервно. С Максом решили один кусочек проклеить. Но мы сделали это криво немножко, зато видно, что мы... Да, я покончу лицевую обувь. Сейчас покажу. Макс, короче, валиком пытался сделать. Смотрите, просто херакс, вы бы видели его выражение лица. Ой. Ну ничего. Главное, не в зале нигде. То есть из-за этого же мы и переклеивали обои. Ой, короче. Я тут это... Типа помогаю. Насколько могу. Как я хочу, чтобы ты себя увидел в гневе. Ну, я вообще говорю. Ну, типа, это... клеить обои — это самое муторное в ремонте. А если были бы еще и рисунки... Они будут. Просто для чего мы решили сделать этот кусочек? Нам нужно плинтуса приделать. Без этого никак. Макс сейчас начнет плинтуса делать, я пойду мыть. Все. Сейчас это все вот в таком состоянии, мамочки. Представить страшно, что тут было вообще. Война. Да, Дюся? Что ли? Что ли я буду спать? Да? Почему сладенький? Ой, малышка, уже все глазки закрываются. Ну и мы будем убираться. И уже покажу, чем все закончилось. В следующем влоге, думаю, что этот влог уже продолжать, если продолжение ремонта будет только через дня 3. Вот. Чё? На этом, думаю, что пора заканчивать. Всем огромное спасибо за просмотр. И всем